Наконец-то я могу нормально поиграть в Майнкрафт. Эй, здесь кто-нибудь есть? Че за хрень? Эй, человек, помоги! Ну, ладно. Ой, ё-моё. И что? В чем смысл было открывать эту коробку? Стоп. Кто это? Я твой друг-помощник. Задай мне любой вопрос. Ладно. Сколько будет 2 плюс 2? 4. Ага, все понятно. Ты умный очень. Ладно, время добыть дерево. Так. Пока что не вижу, что можно скрафтить. Ладно. Время построить дом. Так, теперь мне нужен булыжник. Блин, дерева-то нет теперь. И я думаю, сойдет. А что ты делаешь? Я скрафтил кирку, чтобы добыть булыжник. А, понятно. Верите, вообще, а откуда ты появился? Я не знаю ничего в этом мире. Но я знаю все ответы на твои вопросы. Откуда я не знаю. Вот тебе ответ. Добуду немного булыжника. Добыл немного булыжника, вот только где мой дом теперь. Я скрафтил новую кирку, верите? Молодец. Время скрафтить печку. Поставлю пока что вот здесь печку. Нет. Вот так. Время добыть еды. Опа, новый биом. Можно добыть себе немножечко, принемножечко деревца. Верите, подскажи, где мой дом? Он находится сзади тебя. Спасибо. О, верите, ты был прав. Молодец, верите. Ты лучший. Ну, а теперь можно закончить мой дом. Так, вот так сделаем сейчас трещер. Пока верите не видит, нужно поставить эту штуку сюда и активировать. Верите, у тебя поменялось лицо. Оно всегда было такое. Но ты же улыбался. Я и сейчас улыбаюсь. Как-то странно это. Ух. Верите, там скелет. А ты поспи немножечко. Там же рядом монстры. Сражайся киркой. Нафиг мне эта твоя кирка? Мне бы меч. Ну вот скрафти, ладно. Спасибо, верите. Блин, эта ночь поскорее бы она уже закончилась. Жди 5 сек. Стоп! Какого фига? Это безумие. Ты всегда так говоришь. Потому что это правда безумие. Ладно. Вроде бы никого нет. Подожди. Что? Тебя ждет кое-что страшное через 3 дня. Интересно, что же это? Ладно, я пошел исследовать этот мир. Иди. Что ж. Погнали! Так, ладно, сейчас будем спускаться спокойно. Потому что я не хочу еще раз сломать себе косточки. Фух, слава богу, он до меня не дошел. А вот сейчас можно попытаться. Ох,
получилось. Эй, верите, если ты меня слышишь, дай мне эффект ночного зрения. Жди 5 секунд. Окей. О, спасибо, верите. Все-таки услышал меня. Водичку. Опа. О нет, здесь зомби. Так еще и в шлеме. Ушел. Динозавр ничего будет сложно что-то сделать. На. Вот тут маленький зомби. Стань. Так, ладно. Мой первый алмаз. Добываю блоки, чтобы к нему пробраться. Вот мой первый. Ё-моё! Откуда тут вода? Да и пофигу. Пойду еще алмазы поищу. Так оно еще и бесконечно. Блин, там еще один алмаз. Даже 2 алмаза. Но там скелет, зомби и маленький зомби. Надо туда пробраться. О, золото. Пригодится, чтобы сделать меч. Алмазик. Здравствуй. Бэмс, бэмс. Фига себе, сколько алмазов. Верите, ты где? Верите? Верите? Это ты? Верите? Так, вроде все спокойно. Вроде бы все. Так блин, зомби. Вроде бы все нормально.